Утром в ржаном закутке, где злодятся рогожи в ряд, семерых ощенила, сука. Рыжих семерых щенят. До вечера она их ласкала, причесывала языком. И струился снежок под талой, под горячим ее животом. А вечером, когда куры обсиживают шесток, вышел хозяин хмурый и всех семерых в мешок. По сугробам она бежала, поспевая за ним бежать. И так долго дрожала воды не застывшая гладь. А когда чуть плелась обратно, слизывая пот с боков, показался ей месяц над хатой одним из ее щенков. В синюю высь звонко глядела она скуля. А месяц скользил тонкий и скрылся за холм в полях. И глухо, как от подачки, когда бросит ей камень в смех, покатились глаза собачьи с золотыми звездами в снег.